День памяти та перемоги над нацизмом, фашизмом. Спевучее поле, 8 травня, сегодня мы с нашими детками идем послушаем цветы загиблым воинам. В эту страшную войну Поменем сегодня вечером наших родных, близких, мою папочку Валентина. Вали... Ветерана боевых действий, маму ветерана войны, моих двух дедов, Лениных родственников, которые тоже загибли. Мой дед Иван, Георгий, Царство всем небесное. Хлопцы, давайте до этого памятника загиблым возлагайте цветочки. Прямо к постаменту туда поднимитесь, хлопчики. Идите, мои мальчики. Гриша, Це... аккуратненько, у тебя ножка болит. Возлагайте цветочки. Креста положить. Положить крест. Прямо возле ножек можно. Возле ножек положите туда. По стаментику прямо. Да. Так? да можете так, хлопцы. Как удобно. Аккуратно. Креста положить. Перекреститесь. Перекрестись, сыночка. Царство небесное всем-всем загиб. Вот да. Друзі, слава Україні! Героям слава, які загинули в страшну війну і які боронять сьогодні незалежність України. Нет у нас ніяких фашистів. Це я для всіх всіх, тих, хто мене знає і знаходиться, на жаль, по ту сторону. По ту сторону. все буде Україна. Обязательно. Повернемо. Повернемо. все, що нам належить.